но почему-то да, сюда в Сумы нахрена? а вы бачили до чего эти бумаги? наличка, ну, а да, касса, Одесса а? а? так да, вы даже адрес еще не знаете поэтому вот такие вот пирожки да, тут хранятся касса. очень нехорошие для счеты, хозяйки счеты, касса, торговля всей Украины да, да, вся Украина а где она сейчас находится хозяйка?

По себе. Просто насколько а ж, она, скажет, зачем -то она тогда себе положила вот эту всю эту фигню себе сюда? Зачем? Да Откуда ж? же вопрос не правильный. Ну, так да. Вы, да, вы ж, да рыж, ну, сама не может она приехать Конечно, по состоянию здоровья. Значит, Утром нет. будет. Мы ж мы ж поэтому пришли посмотреть, что же это такое? <laughs> как этот человек мог себе привезти? Вот это вот. Добро. Да. На хранение

и поехал. Раз в два дня приезжал, перевернул, да? да. поливал бензином и гонял. Да. И так он полезет. Да, да, да. Ты попробуй Ты попробуй Ой-ой-ой. ой ой Бордон, Сумская область, Приватбанк.

Yeah. Yeah. Поставщик СПТ Бордун. Ликаря Красовицкого провулок. Yeah. Банк Давыдяк Граймаран. <coughs> Через Козлов Понятно. принял Граймаран. Он белый стоит Стенд. Какие mm -hmm. стенд? Что за стенд? Yeah. Большой стенд. <coughs>

Сейчас я погортаю. Я там сюда, там что-нибудь интересно.